Ребят, с вами Макс Берг, и сегодня мы будем снимать первую часть этой игры. У меня тут подарочек. Ду-ду. Окей. Ребят, не угораем, что ли? Так, короче, дело такое. Как я знаю, есть новомультики добавили. Все, ребят, погнали, let's go. Это ради вас. Это тоже ради вас. А это ради всех. Может какой-то там уровень. Красавчик. Так, тихо. Ай, больно в ноге. Ты лошара, дух. Блин. А что будет, если буду бибикать ему каждую дорогу? Он обратно едет. Лошара. Ай, ай. О, как сердце-то захватило. Я голос не на. Ай. Все, я хочу ему побибикать. Хочу, чтобы он на последнюю полосу стал. Да не ты! Ты мне... Да не ты мне нужен. Да. Давай перемещайся обратно. Нет! Блин, а он будет ехать? Шау! Шау! Деревушечка. Трэш-бокс. Ты сейчас где-то должен поезд проезжать. Так. Ребят, кто играет в эту игру и кто знает фишечки, а вот я знаю, что на большой скорости, на сутки я уже просто приезжала мимо забора. Сейчас даже здесь. Блин, чуть-чуть надо было вправо. Ай, ладно, ща повыше. Шау! Да ты дал, куда он начал? Он бесит. Вот бесит те козы, которые вместе. Ай, блин, надо было дождаться, пока вперед доехать надо было. Пофиг то, что там торчит эта штука. Ого! Ну. Еще один, и еще один, и еще один, и еще один. Да куда ты? У них сегодня нервная клетка взорвалась. Нервная клетка. Шау! Чисто троллю, пацаны.
Так, ну-ка. Ай, разбавил. Там включил фонарик. А что они не могут побыстрее, что ли? Чау! Он поймет, что я не снимаю? Я не знаю, я просто одной правой просто их махаю. Так. Блин, а тут сложно, Тут очень сложно, ну кайфово. Тихо, притормаживай. Так, тихо. Хочу назад ради этого прокрутиться. Ай! Я пошел. Трэш. Так, сейчас я только одной правой. Одной левой я их не вымахаю, потому что это не представлять. Трэш. Я хочу, типа, километр хотел, только размечтался. А у кого было? У кого, блин, как носочек вытягиваешь, он тебя хрустит. Вот это трэш. Ну, сейчас я двумя руками. Двумя руками я профессионал. КамАЗ патрулем. Другое. Потом эту тачку. Потом одной правой. Стоять, это ФБР! Красавчик! Комбо! Чау! Ай, блин! Ай! Ты охренел так хлопать? Нет, А чё, не надо? Да, конечно, не надо, это не Запорожец. Окей, сейчас будем по жесткому действию. АвтоВАЗ. Ну сейчас. Чау! Раша, Дикий Запад, полном газе, без посмотри авто. Местного производства, тонировка в круг. Чау! Бензина в бак, Троллик? чтоб Чау! колесики крутились. И тебя тоже. Смотри только свои. Тебя? Проверь, И тебя. кто смелей. Это сейчас было вообще рисковано, я не знаю. Я еще думал, я типа как-то сейчас, не знаю, выживу я опять это. Я начал паниковать. И я почему-то хорошо приехал. Ладно. Ну, я вот не сомневался, конечно. Я не сомневался, но это вообще круто. Вот реально, вот это вправо лейба, выворачивать. вот это лейба. Вот надо было прям Вот это вправо лейба, выворачивать. Мы любим светофоры, чтоб стартануть Чау. по третьему сигналу умчаться к закату. Сейчас тоже хочу то же самое повторить на Пусть следующем. идет на программу, пусть говорят, там его Малахов ждет. Тачка что Чау. надо, выше только потолок. Мало только тётка, и собрал движок, а если Это вот так надо остались перестраиваться, лишь да, я знаю, что это запчасти, такое. положи в Но это очень бардачок, сложно. будет тебе счастье. Машина? Кому ламбо, Бентли Бентайга, пацанам дай АвтоВАЗ. Вот это лейба, кому Мерси, кому ламбо, Бентли Но Бентайга, я-то уже против. пацанам дай АвтоВАз. Вот это Ну против лейба, уже. кому Мерси, кому ламбо, Бентли Бентайга, пацанам дай АвтоВАз. Вот это лейба, кому Мерси, кому ламбо, Бентли Бентайга, пацанам дай АвтоВАз. Вот это лейба. Вот это что было такое? Посадка то, что надо. Спичечный коробок. Идеально для наших дорог. Просто класс. У меня мотор был
Блин, засмотрелся на себя. Ребят, кто раньше играл в игру, там где надо ездить, и просто засматриваешься на себя, блин, и ты кокаешься. Вот это вообще трэш. Окей. Вау, он что-то сюда начинает выворачивать. Ну что, меня тут такое? Так, в смысле? Вот тут уже рискованно было. Так, спасибо. Беги, хоть буду, не буду. Я не буду, пофиг. Ой, сейчас ой, блин! Я хотел притормозить. Ну прям хотелось притормозить. Я отвечаю, ребят. Пожалуйста, поверьте мне. Вали на гелике. Ой, на мотоцикле. Серьезные уже. Трэш. Еще вообще рискованно идет. Что такое? Раз. Надо было сильнее выворачивать. Блин, надо было прям вот как-то вот так телефон взять и сильнее выворачивать. Давай. Вот машину, и тебе надо вот так как-то вывернуть. Блин. Трэш. Я правой рукой играл, и, короче, меня как-то завернуло, и я что-то прошел. Но! Трэш. Я сам удивляюсь теми трюками, которые я уже выучил 3 года назад. Ну, а как тут не удивляться, когда ты вот так вот чау. Чисто, наверное, все водители в шоке. Какой тут мотоциклист идет. Шикардосный. Открывает ФБР. Подождает. Что же делать мне там ФБР? Нет, вперед! Тормози, гадина! Да блин, я думаю, это смогу проехать. Попутно. Вот если до 10, то это соточка. Блин, надо было опять выворачивать очень сильно. В клубе есть такая функция, надо выворачивать сильно. Бесит. Чау. Не забывайте, я не крутой. Я крутой. Я видел, что надо крутой. Трек вышел уже. Только сегодня. Да блин, зачем ты затормозил? Надо было ехать быстрее, чё, Вакар? Ты не можешь в это свое окошко, это, ну, как у меня сейчас стоят по бокам. Ну, а про какие вы еще покажу. Вот про эти окошки. Вот про эти окошки.